Недавно в корейском интернете было популярно это видео. На видео показано охотник, босс-пес и зритель. Эта кошка уже была в шаге от своей добычи, голубь стоял буквально в паре метров, еще чуть-чуть, и миссия выполнена. Но внезапно появляется он, щенок, маленький и слишком игривый. Вместо эпичной охоты начинается настоящий хаос. Щенок мешает, прыгает, лезет, как будто говорит: «Эй, давай лучше поиграем». Кошка не выдерживает, включает режим «Не сегодня, брат» и начинает отбиваться когтями, а голубь в это время просто стоит в стороне. Наблюдает за этим шоу, как зритель в кино. В итоге охота отменяется, а победитель — хаос и щенячья энергия. Подпишись на канал и перейди по нему. У меня много различных и интересных видео.